Всем привет! Это подкаст «Я библиотекарь», подкаст про русский язык, литературу, книги, писателей и поэтов и про все, что с ними связано. Меня зовут Наташа Шемякина, и я работаю библиотекарем. В X веке в сочинениях византийского императора впервые встречается слово «Россия», страна россов. Слово быстро вошло в обиход и уже в конце XIV – начале XV века попало в русский язык. И вот уже в XV веке слова «Русь» и «Россия» с одной «с» употребляются на равных. В документах XVII века «Россия» встречается чаще и пишется через удвоенное «с». При Иване Грозном Московское княжество именуется Русским царством, а при Петре I появляется Российская империя. А вы не задумывались, как наша страна называется в других языках? Мне вот, например, очень нравится, как называется Россия по-испански. Русия. А мы с вами давайте разберемся, как еще называют нашу страну в других языках. Финны, латыши и эстонцы. Несколько названий России, которые все еще существуют, связаны с наименованиями племен, живших на территории Псковской и Смоленской областей и на берегах Балтийского моря. Сразу скажу, что, возможно, я могу где-то ошибиться в ударении или в произношении, так что не судите строго. Например, финская Венея. Есть гипотеза, что финские предки контактировали с племенами венедов, которые жили с ними по соседству. Венедов считают предками славян, а некоторые ученые полагают, что название Вятичей напрямую отсылает к венедам. Римский историк Тацит писал, что венеды обитают между рекой Висла и территориями эстиев. Это люди, жившие на побережье Балтийского моря. А вот шведов финны называют Руотси. В Эстонии Россия называется Венема. А в латышском языке название России восходит уже к кривичам – Криевия. Кривичи были одним из крупнейших восточнославянских племен, и еще позже кривичи стали жить и на территории нынешней Белоруссии. На языке иероглифов. На азиатских языках названия России довольно необычные. Как правило, они еще что-то обозначают. По-китайски Россия – Элуосы или Эго. В китайском языке нет буквы «Р», поэтому использование корня «рос» или «рус» было бы проблематичным. Американский политолог польского происхождения Бзижинский в одной из своих книг написал, что Россия переводится с китайского как «голодная земля». Но это не совсем так, а если читать название, придавая ему смысл, то Россия больше переводится как «страна внезапностей, неожиданностей». Лингвисты считают, что от китайского названия произошло и вьетнамское обозначение России. Что-то между «нга» и «ня». Во Вьетнаме когда-то существовало иероглифическое написание, прямо заимствованное у китайцев, но читали по правилам вьетнамского языка. И позже от иероглифов отказались, и из стройки «га-ла-ту» осталась только первая часть. В японском языке это «Россия». Это тоже иероглифы, которые можно было бы расшифровать как «роса», «запад» и «Азия». Но есть еще одно слово в употреблении «рокуку», которая в нескольких японских системах может записываться по-разному. Как и в китайском, иероглифы для записи выбирали по созвучию с оригинальным названием. Рокуку можно записать двумя парами иероглифов. Это может означать «страна росы» или «страна Россия». Венгерский и монгольский. На венгерском языке слово «Россия» Оросорзак, то есть русский и государство. Это сочетание похоже на монгольское Оросулс. Есть мнение, что из монгольского названия России заимствовали китайцы. И Элоусы – это измененное Орос. Кстати, тут вот этот есть корень, опять Рос. В Монголии есть еще название
Оросын Холбониус – это страна Российская Федерация. На первый взгляд может показаться, что это название очень экзотическое. Но обратите внимание, что тут выделяется корень «рос». «Оросз» значит «русский». «Орсзак» значит «страна». То есть дословно это переводится как «русская страна». Вообще, если вы увлечетесь этой темой, то можно найти еще интересные названия нашей страны. Башкиры и казахи, например, говорят «ресей». Калмыки пошли дальше и добавили согласную в начале и говорят «эресе». На чешском это «руско», в Польше мы «Россия», на армянском «Русостан». Знаешь такое стихотворение? Я узнал, что у меня есть огромная семья. И тропинка, и лесок, в поле каждый колосок, речка, небо голубое. Это все мое, родное, это родина моя, всех люблю на свете я. Надеюсь, этот выпуск был интересным, но коротеньким. Это был подкаст «Я библиотекарь». Подписывайтесь на нас и до встречи в следующем выпуске.